Вот Илья. Все, ты попал на ТВ. Круто ты попал. Ну, попался. Попал. Пасынок, Пащенко. Попался. О-о-о. Давай до осени. До осени? Нет, я приеду в конце июня еще сниму. А зачем тебе сюда? Тарелку поставить. Ну проходи. Ничего, никто не тронет. Ну, смотри, я тебе как заботится сестренка. Давай, Тарасик, подкрепляйся. Может, вам тоже снять немножко, Игнатий? Еще лучше. У меня ничего и нету. Я найду. Ты сейчас будешь снимать, наверное, Володя. Я не знаю, он успеет, нет? Успеет, Володя. Знаешь, как у нас делают? И меня Галя стригла. А до этого у нас кто постригал-то? Я не знаю, кто. Наталья Лена, стригла. Лена Сокольский Лена, стригла. Да, стригла. А? Лена Сокольский, Татьяна Дмуха. Я не знаю, меня больше никто вроде не стриг. Почему-то такое мнение, что жена не имеет права мужа стричь. Я Володе не жена. Состригу. Сегодня все проиграли вы. Что даже слушать не даст, Игнатий, не даст. Вот, получилось не так. И батюшка тоже не угадал. А почему? Потому что речь шла о том, что раму высадить. Я знаю, что это будет и холод, и неприятности, и с улицы. А так, неизвестно, он где-то вверху там и затыкается. Тут вопрос о другой совсем. У нас братья же мастеровые. Все смогут. Вот это. Ты видела? В круге первом Солженицын кино. Нет, кино не видела. А ты посмотри как. А может видела. Наверное, видела. Видела. Видела? Да. Это, кажется, Певцов играет его, да, Иннокентия. Певцов. Хороший артист, замечательный. Стола убираем, поеду, там стрижка идет. Там есть пение, прославление Господа. Да вот ты таким голосом, зачем ты поешь? Ты монашескую тогда тяни. Никита, плешку отдали тебе? Да. Все, спаси Христос. Еще раз. Вам спаси Христос. Еще раз пробуем. Что говоришь ты? Вам спаси Христос. Ага. Слава Иисусу Христу. Смерть ожидает. Так. Сейчас переговоры будут. Игорь. Вася думает взять потеряю вместо всех. Где Избавитель, где мы прибудем, грешный отемя добя. Бог и Иова, я покаяю, даром знамя креста. С верой взглянит и минует страдание, с ним тот прообраз креста. Для любви не названа цена, лишь только кровь Христа, кровь Христа, кровь Христа. Для любви не названа цена, лишь только кровь Христа, кровь Христа, кровь Христа. Бог воплотил.